знаете, мы ваши аплодисменты бы слушали и слушали. Ребятам это так приятно. Конечно, много сил они тратят, физических сил, а сколько эмоций. Ну вот она сцена. Именно она завораживает и держит. А самое главное, держите вы, зрители, наших любителей, артистов. Давайте еще раз им поаплодируем. Вы обратили внимание, что я выхожу сейчас одна, без своего соведущего. Он приступил к своим прямым обязанностям. Он участник старшего состава вольного ветра. Мы продолжаем танцевать.